Тогда давайте да, важно. Еще подряд. связано с детским, не с детским бук, связано с детскими соревнованиями. Значит, я зачитаю вам обращение в управление делами президента. Которое, вернее, обращение на имя Путина было отправлено, но, ну, естественно, пришел ответ из управления президента по работе с обращениями мигрантов не ответ, а поручение поручение, Это ну, ну вещи. да, скажем так да. поручение фактически на нам мы должны, как детская комиссия дать рекомендации э, руководству Российской Шахматной Федерации в каком виде должен быть ответ какая форма и так далее ну, э, поскольку тут есть фигурирую и я как бы я потом дам разъяснение итак, э, обращение на имя Путина было от Дорохиной Людмилы Леонидовны, родительницы ребенка, участвовавшего в соревновании первенства федерального, Центрального федерального округа Ярославля Текст следующий. «Моя дочь принимала участие в личном первенстве ЦФО РФ 15 -го года по быстрым шахматам и блицу, которая проходила в Ярославле с 15-11-15 -го, -го, -го года по 17-11-15 -го, -го, -го года. По положению проведения соревнований победитель награждается кубками, медалями и дипломами. Однако во время церемонии кубки победителям не были вручены, что является нарушением положения соревнований. Я обратилась 18.11.15 с просьбой дать разъяснение по этому поводу представителю Дюк Белецкому и исполнительному директору Шергу Хорскому Спустя 4 месяца мне пришел ответ, Ознакомьтесь с ним в прикрепленном файле. Ни о каком собрании представителей, представителей нашей области не слышали. Хотелось бы увидеть протокол собрания. В турнире по классическим шахматам победители получили и кубки и призовые деньги. Но почему-то в турнире по быстрым шахматам и в лицу, нет. И положение соревнований не указано, что стоимость кубка могут выйти призовыми деньгами. Прошу вас помочь разобраться в данной ситуации, потому что так можно. И в следующий раз будет предложить родителям купить медали и грамоты, а не только кубки. Значит, теперь я поясняю, как была ситуация. Когда мне пришло это письмо, я ответил тут же на него. Ответил, что ваше письмо будет передано э, директору турнира Москвину. Значит, с разъяснениями. Э, письмо я передал, если честно, не сразу. Не сразу. Москвину, поскольку значит вот на сессию он у меня его не взял, потом ему переслал так что задержка тут в какой-то степени может быть и на мне когда я получил от Алексея Станиславовича письмо я прямо цитату вставил в ответ, вот. вот текст моего ответа, добрый день, я получил ответ на ваш запрос от директора первого стационара среди девушек Москвина ответ следующий кавычки, добрый день Андрей Васильевич на официальном собрании представителей поднимался вопрос о целесообразности вручения кубков победителям ЦФО. Так как приобретение кубков осуществляется за счет призового фонда, было принято решение выдать приз деньги. Жалоб на такое решение, кроме госпожи Дорохиной, ни один из остальных 8 9 победителей не высказал. Предлагается следующее решение данной проблемы. Первое. Госпожа Дорохина объявляет стоимость кубка, которая хочет получить ее дочь, с кубочком, в пределах полученного приза. Второе. Переводит данную сумму на счет организатора. Третье. Организаторы покупают кубок и высылает ей. Кавычки закрываются. С уважением, уважительной... Вот, коллеги, все, что есть. Готов, поэтому... Нормально, да? Готов высказаться. Я прочитал, я сказал, в кавычках. Из моих слов это только обращение, чтобы было чего поэтому... Как-то странно. То где-то монетизация приветствуется, то монетизация не приветствуется. Что на самом деле? Монетизация год будет или нет у нас? Что прописано в положении? Кубки прописаны в положении? Прописаны. Кубки прописаны в положении. Должны быть кубки, наверное. Нет, ну приходит участник, вот 90% участников турнира к нему приходит, как он объяснял. И говорят, не надо нам кубки, сделайте денежные призы. Он добрый человек идет на встречу. Нет, просто здесь можно сказать, что на самом деле, деле вручение кубков, грамот и медалей для очень многих людей более значимо, чем денежные призы. Для ребенка остается кубок, он его ставят там на шкаф, любуются им, и в общем для многих ребят это действительно очень значимый такой момент. То, что кто-то из родителей может сказать, что эти кубки не так нужны, давайте деньгами, я думаю, что это, в принципе, вопрос, который не должен обсуждаться. В данном случае Алексей Станиславович Максим, э, Москвин он пошел навстречу, вот, его объяснения вполне понятны и разумны, но считаю, что то, что должно быть в положении, должно соблюдаться в любом случае. Я считаю, это не такое страшное нарушение, вот. но, в принципе, в принципе, этот вопрос не должен дискутироваться и должен, должно выполняться в то есть Надо просто сказать, что в будущем, может быть, опубликовать для примера другим организаторам, что кубки, грамоты и медали, это не необходимые атрибуты соревнований, являются обязательными. кто бы из родителей не попросил вместо кубка денег. А что касается вот того, что поднимал Павел Игоревич о том, что вот более дорогие ну, вещевые призы предлагаются вместо денежных, я считаю, что это можно предлагать на добровольной основе. Вот в свое время в лотереях, еще в советское время, да, можно было получить какую-то вещь, там, мотоцикл, машину, но можно было получить денежное эквивалент. Раз вы говорите, что предлагается в рекламных целях ноутбук, который еще дороже, надо, чтобы у человека был выбор, получить этот ноутбук или получить меньшую сумму на деньгах. Совершенно естественная ситуация, когда у человека уже есть такой же ноутбук. Как не понадобится, и продавать этот ноутбук нам не будет, и, соответственно, он получает вещь, которая ему в принципе не нужна. То есть, и... вот это, кстати, гибкий вариант. Это и... гибкий вариант. То есть, есть эти ноутбуки. Я уверен, что целый ряд людей там скажут, посмотрите, вот этот ноутбук стоит 50, тысяч, еще у вас там 20 будет положение. По да. вот. Если вы согласны, мы вам включаем ноутбук. Если нет напишите, что вы хотите получить деньгами, вам, вам дают 20 тысяч. Вот с моей точки зрения, цивилизованный, правильный. И я думаю, что часть люди сюда получат деньги, часть получат деньгами, никто не будет обижен.